Там тоже с ним разговаривай, когда будешь запускать. Ну что, блядь? Включил! Да что ты, блядь? Давай сам.
На газ не реагирую, да? Когда завелась, похер ей. Это бы Америку остановить, чтобы проводами к ней. А бесполезно? Так хотя бы мы крутили бы и крутили бы. И где-то бы завелась, видишь, она вот схватывает, ее разгазовать надо. Один баллон эфира уже кончился. Потому что на заряде он сейчас долго так будет, нахуй. А? Ну да. Я смотрю, может, не подцепили еще. Насоты на форсунке цеплял. Бля. Ну нахуя ты так делаешь? Там парит все, да вроде нормально. А? Давай попробуем. А? Чё? А, он. Ну, это надо, чтобы он, короче, их сейчас восстановил. 30 минут. 500 ампер час выдает. 330 ампер аккумуляторы. 30-40 минут. Этот причем 20 долбит. Твой на десятку опускался. Сейчас идем запускать, пробовать. Че, будешь подливать эфира?
Так, сейчас я здесь не ошибаюсь. Я тебя понимаю. Надо посмотреть, может у меня и есть колечко с собой. Ой. Блядь, я думал, тут прокладочка лежит. Хотел показать. Не она? Да, Не, блядь. там Чё? что-то Дрова. там пол, блядь. Там же, блядь, где-то клапана, где-то что-то там. Вот оно. Нет. Тепло тебе доходит хоть наверх? Да, здесь вообще тепло, так я без варежек сижу. Сейчас это, свет сделаю, подожди. Сегодня у нас день второй. Пока хозяин поехал за запчастями за 200 километров, 200 с лишним даже, мы вот с утра подъехали и начали греть. Все по звонку. Значит, вчера машина запустилась. То есть, повторю, машина после ремонта. Сняли потом, после прогрева машины, сняли клапанную крышку. Там забыли что-то надеть, вроде бы как клемму на форсунке, что ли. В итоге одели клемму. Без клапанной крышки машина завелась. Но одна форсунка начала закидывать соляру в масло. Соответственно, нужна резинка. Здесь нигде резинок не нашли. И вот поехали в Курган, ребята, взять резинку, уплотнительное колечко на форсунку. Сейчас приедут, будут ставить. Ну и там она уже точно запустится. Вчера она уже запускалась.
Так что вот такие вот дела. Из-за этой резинки 20-рублевой попадос на хорошие деньги. Сразу поставили греть мотор. Поставили зарядку, быстрый заряд. Заряжается 20 с лишними амперами. Вот так вот греется. Сейчас приедут, быстренько поставят, будем заводить. Ну и все, они соберут, наверное. Мы проконтролируем, если что, подогреем, поможем, потому что холодно на морозе собирать. За бортом у нас сегодня в районе 20 градусов. Если быть точнее, сейчас скажем сколько. Сколько там показывает? Минус 19 показывает. Но тем не менее, машина на летнем масле, минеральное масло, поэтому приходится греть ее, как бы оно ни было. Так, продолжим дальше, когда приедут хозяева. Так, мы пробуем запускать. Завелся. Сейчас надо собрать. Сейчас ребята соберут машину. Продолжаем подогревать. Крышку накинем и еще запуск. Все, ребят, Америка, Фридлайнер запущен. Там еще были маленькие проблемки из-под прокладки крышки клапанов. Масло давануло, она чуть-чуть порванная. Ребята взяли и положили чуть герметика. Мы подождали, потому что боялись, что аккумуляторы не вывезут. Нет, запустилась сама, все хорошо. Давайте, удачной всем дороги. А мы погнали отогревать теперь маленькие. У нас что, Рено? Кто на Рено? Рено Сандеро. Короче, какая-то маленькая Рено. Женская машина. Ну. И гвоздь программы Nissan Sunny. Вот прям неохота, блин, всей душой, потому что понимаешь, что что-то там будет с этим Nissan Sunny. Купил Nissan, вызывай других, чтобы они тоже это делали. Так что поедем, но это уже в следующих сериях. Все, всем удачи на дорогах, пока-пока.